Мужики, здорово, стоит продосик, скинули рычаги, будем отдавать рейку втулить. Так, сузучка готова, равчик подъехал, меняем радиатор сейчас поменяем. И Honda Step Wagon тоже стоит на замену сайлентблоков рычагов. Так, очередной степчик, поменяли сайлентблоки, все зарядили. Так, вот сайлентблоки, которые стояли, вот они, все, дырявые. В эту сторону. Все, отходили они свое. Этот такой же. Так, разбираем рычаги. Наш уже один выпрессовал. Все, тут подготовил. Степчик у нас поехал. Все, довольны. Еще одна хондочка заезжает, шумит. Компрессор шумит или ролик. Сейчас посмотрим, что это. Короче, заезжает. Хондочку полечили. Короче, это был не натяжной ролик, а был компрессор. Короче, как и сказали, вчера машинку смотрели. В одном месте человеку сказали, что это именно ролик натяжителя ремня. Короче, поменяли, а шум так и остался. Все, вот человеку выпрессовали, быстренько сделали. Все, поехал, ничего никаких. Устанавливаем сайлентблоки на прадик. Все, поехали за ночь. Смотрим смотровое окошко. Дома. Так, прадик у нас подскидывается. Сайлентблоки поменяли, пыльнички поменяли. Так, реечку завтулили. Все, теперь здесь ничего не стучит. Втулочка плотненько сидит. Все, сейчас собираем, регулируем и ставим.